Привет! Если у вас в отношениях качели, то есть нет стабильности, то вы миритесь, то ссоритесь, нет взаимопонимания, живете вы вместе или нет, есть у вас отношения или даже если нет, может нужно вылечить прошлые отношения. Я в то время, которое вы нажали «Посмотреть», именно для вас делаю расклад на тему, что в его жизни сейчас происходит. Даже если вы живете с ним, вы можете этого не понимать, не знать. Он не говорит или он сам не знает. Какие у него мысли, чувства к вам? Когда закончатся наши качели, все вот эти вопросы будут отвечены. Что не так в отношениях? Когда он выйдет на связь? Когда у нас будет стабильность и взаимопонимание? Если у вас нет мужчины, этот расклад может подлечить какой-то стресс из ваших прошлых жизней. А что я делаю? Вы видите, я взяла 12 карт из Ленорман. Это розовая сова. Все остальные карты мы просто уберем, они нам сейчас не нужны. Убираем их. И остаются эти 12 карт. Это все основные вехи в ваших отношениях. Что у него сейчас в жизни происходит? Мы посмотрим его и ваш гороскоп жизненный. Узнаем, по судьбе ли вы друг другу. Почему сейчас он или прекратил общение, или общение нестабильное. Так называемые качели. Все проявится. Пока я выложу карты для вас. Первый ряд имеет 6 карт. Это от 1 до 6 дома. И следующий ряд имеет тоже 6 карт от 7 до 12 дома. И здесь будет видно, что во всех сферах у него происходит такого, что провоцирует его на такое странное поведение. Хотя каждый человек, он для другого немножко странный кажется, да, потому что каждый свою дорогу проходит, свои какие-то переживания имеет. Но здесь именно ваш мужчина проявится. Смотрите, первый дом – книга. И на вопрос, по судьбе ли вы друг другу, это однозначно да, вы друг другу по судьбе. А сейчас будем смотреть, что можно исправить и что будет показывать будущее. Будет ли у вас в будущем мир, счастье, взаимопонимание, притяжение сексуальное и так далее. Это показывает последняя карта. И последняя такая ось. От клевера до карты медведь. Как вы видите, с правой стороны вторая карта клевер и под ней карта медведь, 15-я. 15-я карта – это 1 плюс 5, 6 в нумерологии, когда все получается хорошо, когда в принципе есть стабильность, наконец-то она у вас появится довольно скоро. А медведь по Ленорман – это мужчина, который вас хочет во всех отношениях, хочет быть с вами, хочет назвать вас своей любимой женщиной, ради которой он живет. Вот это медведь, да, значение этой карты. И я могу сразу сказать, что качели закончатся. Как скоро закончатся качели? Карта книга в первом доме. Первый дом самый главный. Он закладывает заряд каждой карте здесь, да, и с первой нужно сравнивать. И я вижу, что книга говорит, что какое-то определенное время еще будут продолжаться эти качели. У кого как. Я не могу сказать для всех одинаково, потому что разные люди смотрят, и поэтому говорю, ловите те моменты, которые подходят вам, и делайте свою картинку будущего. И это точно такой же механизм, как если бы вы пришли к предсказателю. Потому что, когда заказывают прогнозы, у меня много очень заказов раньше было, я принимала долго очень. И хочу сказать, что то же самое, я беру те же карты. И вы сами знаете, что не всегда все карты к вам относятся, нужно все равно создавать свою картинку, если даже расклад заказан. Все равно. Поэтому вот этот расклад пришел к вам даром, я ваш таролог, мне очень приятно, я очень хочу все для вас показать, прояснить вам. И потом ненавязчиво, да, ненавязчиво. Для меня это честь быть вашим тарологом именно на этом видео. Поэтому сразу скажу, что любовь есть, взаимопонимание будет, качели закончатся, медведь и клевер, 100%. А почему идут качели? Почему он такой странный? Что случилось? У него в доме партнерства крысы. И у некоторых девочек, которые меня смотрят, у них, например, треугольник, да, четырехугольник, подозрение в том, что у него кто-то есть. Если у вас вот такая ситуация, эти крысы говорят о том, что упала планка доверия друг к другу.
Нет больше доверия друг другу, вы ему больше не доверяете. Или он вас подводил много раз, обманывал, сам не знал, что делает, заврался уже и не знает, как из этого вранья выйти. На самом деле скрывать-то, в общем-то, нечего. Но он какого-то туману напустил, как бы это мужская такая функция, напускать туману. Потому что мужчина должен быть свободен, может, ему так внушили где-то. Родовые корни влияют. Вот эти родовые корни мачо-мужчина. Мужчина свободный, женщина дома. Вот эти корни у него очень сильные. И он напускает дыму, даже если там нет огня. Понимаете? Ну, конечно, мужчина, у которого еще там кто-то может быть, он как бы сильный. И сейчас посмотрим, есть ли вообще соперница или только туман. Да? Будет все видно. Карта дом, вернее, не карта дом, а карта гроб, да? Она восьмая карта, вот, она в 9 доме, извините, я думаю о карте дом. Наверное, эта карта тоже должна была здесь быть. Интересно, потому что карта дом номер 4, ее здесь нет, но она предполагается. Так бывает. Предсказатель сказал карту, которой нет на столе. И это означает, что эта карта просится, потому что в колоде все 36 карт просятся выйти и поговорить с вами. Так вот, не зря гроб 8, а дом это 8, поделенное на 2, то есть 4. Нумерология 4 это часть числа 8. И то, и другое число стабильное. Но гроб показывает стабильность в том смысле, что давно уже есть страхи. Давно есть, может быть, обман, давно есть, может быть, даже предательство у некоторых может быть, потому что там коса. Когда коса и гроб рядом, это говорит о том, что, скорее всего, на нем магическое воздействие. Или даже родовое проклятие. Потому что гроб показывает на предков очень часто, а коса на проклятие. Поэтому я скажу, что родовое проклятие будет у некоторых проигрываться. Но у многих будет проигрываться с глаз, порча, приворот какой-то. Сделала какая-то женщина. Потому что есть карта змея здесь, да. И страхи у него, якобы, кто бы не подумал, что он неполноценный какой-то мужчина, нет у него вот этой свободы, честь мужчины, да, свобода. Вот это все завязано коса с гробом. Он очень переживает, что его планка вот этого самомнения упадет. А на самом деле внутри он добряк, он спокойный, он вам по судьбе. Он такой медведь плюшевый, да. А книга говорит, что ну, вы встретились не случайно, так нужно было. Книга самая главная карта в раскладе, и медведь ее дополняет. Но почему крысы в доме партнерства? Многие девочки, скорее всего, поссорились с партнером. На пустом месте, непонятно зачем, непонятно почему. И я могу сказать, что эта ссора была по судьбе. Кажется, как может быть ссора по судьбе? Иногда ссоры, конфликты, они спасают положение. Потому что, наконец, он прозреет и поймет, что я такое делаю? Зачем я туману напускаю? Туман – это карта тучи, которая здесь тоже присутствует в раскладе. Номер 6, карта тучи во 2 доме, сразу за книгой. И мы видим, что тучу он напускает, в принципе, из-за того, что для него важно. 2 дом – это дом ценностей, того, что для него важно, это дом финансов. Может быть, он обманул вас насчет работы, а зарабатывает он не так много, как придумал. Причем часто мужчины, особенно когда конфетно-букетный период, они напускают туману, так себя облагораживают, такие артисты. И это простительно, потому что когда люди встречаются и хотят понравиться друг другу, они показывают свои самые сильные стороны, и это правильно по законам природы, по законам эзотерики. Так что я могу вам сказать, человек, который напускает вот немножко туману при встрече, этот человек в вас заинтересован. А все знают кругом, что если к вам человек неравнодушен, это самое лучшее. Он заинтересован, вы ему понравились, он немножко напустил туману, себя приукрасил. Да? Равнодушный человек к вам и вообще к жизни, он будет опущенный такой, грязный, не будет за собой смотреть. Да? Он своим образом не украшает место, где он живет, а наоборот, он его опускает. Да, вы часто видите такие великие актеры вдруг к 50-60 годам такие опущенные, может, они выпивали здорово, ведь актеры сильно много пьющих, потому что лицедеи – это одевать образы других людей, действующие лица, да, это очень плохо для психического здоровья. И это люди обычно истощенные. Но
когда встречаются мужчина и женщина, в вашем случае, я пример специально привела, потому что если вы встретились, и он своим образом украсил место, не унизил его тем, что там, вот как я говорю, кто-то где-то пьяный прошелся, грязный, неопрятный и так далее. Тоже грязный язык бывает, злой человек, некрасиво себя ведет, там рвет все, швыряется. Есть такие люди, их сразу видно. Вот в магазин зайдете, такого человека сразу видно. Он своим видом не украшает место, в котором есть, а его унижает. Потому что ему все безразлично, ему не важно, безразлично. Так вот, ваш человек, он полная противоположность. Иногда я вам рассказываю противоположность, чтобы вы поняли противоположность. Ваш человек, этот мужчина, наоборот, он своим видом хочет украсить это место, потому что вы ему понравились. Это правильно и хорошо, когда при встрече, ну, девочки, мы же тоже это делаем, да, мы там накрасимся, красиво оденемся, аккуратно выберем наряд, чтобы там платье нам подходило, да. Мы украшаем себя почему? Потому что хотим мужчине понравиться. Это хорошо, он же тоже хочет вам понравиться. Поэтому он, скорее всего, напустил туману насчет денег. И получились качели. И ему стыдно признаться, что он так много не зарабатывает. Или напустил туману про его родню. Вот это очень часто бывает, и в этом раскладе проглядывается. 4-й дом, дом его семьи, родители, недвижимости, и там развилка. У него не такая хорошая семья, как он вам это все рассказывает. Со временем вы увидели, что его семья вообще проблемная. Совершенно. Там у них зависимые ужасные отношения. И они не такие золотые, как он вам все это показал. Но он хотел приукрасить, чтобы вам понравиться, чтобы вас впечатлить, чтобы вы им заинтересовались, полюбили его. Вот эти все карты, тучи, развилка, мне говорят о том, что туман он напускает, и может быть качели поэтому. Потому что он очень хочет вас впечатлить. И он постоянно, ну как бы обманщиком вам кажется, да? Там обманул и здесь обманул. А на самом деле он уже так погряз в этом обмане, что не знает, как из него выйти. А погряз он в обмане лишь только потому, что хотел вас впечатлить, чтобы иметь вас, свою женщину. Это очень хорошо. Это показывает, что он вас любит. То, что он любит однозначно, потому что медведь, опять же, и клевер, он считает, что встреча с вами – это самое лучшее, что произошло в его жизни. Клевер и медведь. Понимаете? Плюс медведь идет на карту Солнца. А Солнце – это дом исполнения мечты. Так что здесь однозначно. Вы его мечта, вы будете вместе, качели закончатся. Но вот на вопрос, когда закончится, книга говорит, нужно подождать. Потому что книга – это немного скорее. Ну не завтра, да? Может, у кого через месяц, у кого через 3 месяца, полгода. Нужно подождать немножко. Об этом книга – это немножко длиннее карта. То есть я вам рассказала про род. Род на него влияет отрицательно. Вот эта показуха, это не из-за того, что он наглый, нахальный. Это из-за того, что он себя недооценивает. У него своя планка очень низкая. Его личная планка очень и очень низкая. И это ему мешает жить. Он хочет показаться хотя бы в ваших глазах лучше, потому что он сказал себе, окей, я сейчас скажу ей, что я зарабатываю столько, но за то время, пока она все поймет, будем жить вместе, я этой планки достигну. Он специально себе ставит выше планку и дает вам знать об этом, чтобы потом себя подталкивать, да, давать себе такой пинок волшебный, чтобы этого достичь. Так что это очень хорошо. И понимаете, у каждого человека своя матрица, да, своя вселенная, даже у него, хоть вы и любите друг друга. Поэтому он по-своему прав. Он по-своему прав, он сам знает, что он не хочет опускаться ниже. И чтобы держать эту планку, он вам немножко приукрашивает свою жизнь. Поэтому качели. Пришел, обманул, непонятно зачем, теперь вы поняли зачем, да, я объясняю зачем. И скорее всего у многих девочек, кто меня смотрит сейчас это видео, сейчас это ваше время, девочки, не забывайте, нет никого у него, он напустил дыму, потому что у него змея в 5-м доме, он говорит вам, что он якобы встречается еще с кем-то или дает знать, намекает, или даже не он намекает, а косвенно, третье лицо об этом говорит, да? Может, вам кто-то об этом как бы сообщает, по-дружески сообщает. А у него во 2-м доме тучи и крысы в партнерстве. Так что я не вижу, что он встречается, например, с бывшей, или там треугольник есть. Я этого не вижу. Я вижу больше, что напускное.
Понимаете? Если у него был треугольник, он закончился. Точно закончился. Потому что змею нужно резонировать с картой крысы. То есть у него со змеей, с другой женщиной, уже отношения сошли на нет, закончились. Хоть она и делала приворот. У вас поэтому качели из-за ее приворота. Он сам не знает, почему так. Он какое-то волшебство. Он сам не понимает, что случилось. Почему вроде бы и к ней уже не тянет, и у вас постоянно вот эти неразбериха, да, не можете договориться. Скорее всего, она делала приворот, и приворот еще до сих пор какое-то влияние имеет. Поэтому, девочки, раз здесь такая музыка пошла, да, я сделаю в конце чистку от приворота вашему мужчине, окей? Там будет, я возьму лиловые сумерки, ту же карту, что и здесь мы, возьмем медведь, да, медведь это мужчина, я возьму господина, вас, это ваши двойники, будет свеча под ним и под вами, и мы почистим его энергетику, потому что здесь, видимо, дело без колдунов не обошлось. Или же она сама что-то намудрила. Но, скорее всего, ей помогли. Потому что коса и гроб рядом, и крысы в доме партнерства. То есть она хотела вам подпортить отношения. Что-то она намудрила. Это могла быть бывшая. Это могла женщина быть, с которой был треугольник, но он уже давно закончился. Как только он стал с вами встречаться, он сказал ей нет. Ну, она змея, а змея так просто не отпустит. Понимаете? И вот в тот момент, когда он сказал ей извини, у меня другой выбор, она сказала нет, я не отпущу. И она сделала какую-то пакость, какое-то нехорошее дело. Потому что тучи это тоже колдовская карта. Там и тучи, и коса, и крысы. Слишком много колдовских карт. И самое главное, что змея смотрит на развилку. А развилка это кладбищенская магия, перекресток дорог. Это делают специалисты. В кавычках, да, специалисты. Так что, девочки, если здесь была магия, послушайте чистку в конце, это все даром. В этом видео будет. Вы его очистите себя, и он перестанет юлить, он перестанет мучить вас и мучить себя. Он сейчас мучается, его крутит, выкручивает всего, да? Его как будто режут по кусочкам по этой косе. И он чувствует, теряет вас, и он нервничает. Карта крысы – это нервы. Он нервничает, он чувствует, он теряет вас, потому что обманул как-то так, да? Но я уже сказала варианты вам, да? А вы составляете свою картинку. И будет видно вам все, понятно. Этот расклад все проясняет. Все. Я не вижу, что соперница и страсть. Нет никакой страсти, поскольку она смотрит на развилку, она надеется только на колдовство. Но, понимаете, приворот и всякая эта гадость, она же долго не действует. Но иногда бывает задерживается из-за того, что есть в вас страх. А поскольку карта гроб показывает на страх, страх в вас есть. По этой причине я сделаю чистку, чтобы наверняка и не было никакой пакости на вас, да. Итак, дальше. Что еще у него в жизни происходит? Мы смотрим дом работы, собака. У него сейчас должны идти хорошо дела, или все пойдет в гору вот-вот. Все нормально. Вроде бы человек при хорошей должности или получит хорошую должность. Собака. Его повысят. У него будет хорошая зарплата. Он пойдет в гору по карьерной лестнице. Очень хорошо. В доме развилка. Это тоже недвижимость, это дом, где вы живете, да, карта развилка, показывает, что если вы с ним живете, сейчас вы поссорились по крысам. Но судьба все равно быть вместе, книга, и вы обязательно помиритесь, солнце и медведь. Вы поняли, да, я вам даю, это коды, это такие коды карт. Когда я называю карту, она ярче открывается, для этой цели я называю, да. Ну и чтобы вы тоже увидели, потому что это же проекция того, что будет, это проекция вашей судьбы. Поэтому карты я показываю крупным планом. Карты как велосипед. Вот представьте себе, каждая карта это как велосипед. Ваше счастливое с ним будущее, да, по медведю, клевер, солнце. А вам нужно просто сесть на этот велосипед, начинать крутить педали. Потому что мы, девочки, не можем дать другим крутить педали велосипеда нашей судьбы. Это опасно. Это значит сущность поселить, дать другим людям пользоваться вами, да, вы должны сами крутить педали своей судьбы.
Многие девочки этого не знают и думают, что вот, ну да, можно пассивно. Нет, нельзя. Нет, нет. Судьбу нужно самому проживать, понимаете? И нужно знать, что он хотел вас заинтересовать, а вообще миру интересен только успех. Это понятно. Успешные цветочки, успешные семена дают хорошие всходы и так далее. В глазах хотел быть успешным в ваших глазах, да? Вот и все. Но получилось наоборот у него. И здесь мы должны понять, что, может быть, проявилась теневая сторона его сущности, да? Потому что она, вот эта змея, она вызвала эту теневую сторону. То есть змея, скорее всего, сделала приворот, вот делают колдуны так, что он показывает вам себя как теневого, и он вам перестает нравиться, или же наоборот, у вас страсть к нему какая-то привязанная, а он наоборот не имеет ее, да. То есть, когда вы видите на него, вы видите какие-то странные его черты, это все приворот делает, например, ревность, да. И эта ревность, как какое-то ложное пророчество, вот, понимаете, идет. Вы не понимаете, в чем дело. Вы как бы ревнуете, и вы чувствуете, это вы не вы ревнуете, это какие-то духи, сущности, там же карта гроб, понимаете, да? Это очень серьезно все. Даже у святых, не знаю, пророков, не только у колдунов, бывают косяки, да? Бывают пророки, старцы, которые какую-то глупость напророчествуют. Например, заходят в храм девушка и парень и спрашивают благословение у старца, а старец говорит: тебе с ней не быть, вот стой, там молится какая-то в стороне, стой, ты будешь сейчас венчаться. А бывают люди такие набожные, что так и делают, а старец ошибся. Те люди будут ужасно жить друг с другом. Вот такие вещи, да. Так что вот эти пророчества все от колдунов, да, и такое вот все. Будьте очень осторожны там, где вам пророчествуют плохое, где вас гнобят, где вас обижают, оскорбляют, где обижают ваших любимых и вас. Это очень опасно, понимаете? Даже священники могут быть алкоголиками. Вы знаете это, да? У них у всех мания величия может быть. Или они могут быть раздражительны, потому что они как бы судьи, вершат судьбы людей. Будьте осторожны. И напускают на вас страшилки. Самое главное, страшилки, там грех, там это не делай, то не делай. Вот. И, может быть, вы где-то слышали такие вещи. И это вас расстроило. Вы как бы в смятении. С одной стороны, вы знаете, что, окей, а как мне дальше жить с ним? А вдруг на нем действительно приворот? А может быть, он какой-то странный стал? Это какая-то зараза, да, такая вот ему что-то сделала. Но знаете, что вы все равно будете вместе. Приворот уже сошел. А еще мой ритуал в конце, он вообще поможет. И это ритуал тоже благодарения. Понимаете? Благодарение и чистка, защита от негатива. Я буду использовать Святое Писание, потому что Святое Писание не только в церкви читается, но тоже для людей обязательно. И там будет вот искренность того, что вы будете слушать, она очистит вас наверняка. Давайте еще в 2 словах скажу о других домах. Солнце в доме мечты, но я уже сказала много раз, что мужчина идет на солнце, медведь на солнце, вы будете с ним вместе, и никто не сможет вас разлучить. Никто совершенно. Качели закончатся, вы будете вместе. Он вас очень любит, потому что он хочет вас защитить, он хочет быть вашим солнцем, он хочет заработать для вас, чтобы вы были успешны, чтобы вы жили хорошо, чтобы вы ни в чем не нуждались. Об этом тоже говорит карта Якорь, и она в доме контактов, кстати. Поэтому вот после этой ссоры у вас будут очень хорошие контакты с друг другом. Вы вот как бы еще больше будете любить и ценить друг друга, да, и поймете, что ссора, то время, когда вы были в ссоре, это было ужасное время. И вы плакали, ему было очень плохо. Ему было очень плохо. Карта крысы – это потери. Он боится вас потерять, да, вот это самое главное. Книга и крысы, вы ему по судьбе, карта книга, и карта крысы, он очень боится вас потерять. И для него самая страшная мысль – подумать, что вы ему не простите или вы отдалитесь от него. Он сделает все, чтобы вы были счастливы. Якорь – это постоянство, да, счастье. А собака – это верность. Верность, собака идет, кстати, на солнце. И в каждом раскладе есть вот такие узоры, да.
Посмотрите, собака идет на сердце, вернее на солнце. Видимо, сердце тоже здесь выходит. Сердце – это страсть, огонь. Вот видите, любовь есть, да, это мне еще подтверждение. Еще одна карта вышла на связь сама по себе. Вот так бывает, такая магия, да, когда некоторые карты выходят на связь сами по себе. Это удивительно, просто удивительно. Как карты все-таки гадают, какие они мощные. Можно взять карту, а можно она просто сама приплывет, придет, сама проявится. Здорово. Смотрите, собака идет на солнце, и медведь идет на солнце. Это говорит о том, что он будет как собака лащиться у ваших ног. Он будет вам предан, он будет верный. Он будет служить вам, как своему хозяину. Угождать будет. Это то, что делает собака. Она угождает своему хозяину. А медведь идет на солнце. То есть он будет стараться быть успешным. Успешным человеком в мире. Солнце как мир. Девочки, миру нужен успех. Мы, как успешные люди, нужны миру. Одеваться в свое самое лучшее. Красиво выглядеть. Все лучшее для себя. Потому что мы показываем себя миру, как все растения, там, минералы. Показывают успех, да, такое животное, которое молодое, яркое, показывает свою красоту миру и украшает собой мир. И вот это он точно так же хочет украсить собой мир, чтобы вам понравиться, чтобы быть для вас успешным мужчиной. Но, конечно, успешный человек, он и заработает, у него и дом полная чаша, у него отношения стабильные, да. Вы спросите меня, заинтересован ли он в стабильных отношениях? Конечно, очень заинтересован даже. Очень заинтересован. Медведь идет на солнце. Он хотел бы, чтобы отношения у вас были стабильные. И причем здесь якорь говорит о стабильности. А будут ли они стабильными? Конечно, будут, безусловно. Уже самые большие трудности вы прошли. Теперь уже будет лучше. Теперь постепенно будет все улучшаться. Уйдут качели, уйдут сомнения. Главное, что в нем есть любовь к вам. Он боится вас потерять. Понимаете? И если кто-то сомневается, вот он, с другой у него ничего нет, там он закончил все давно. Вот такой расклад, девочки. Теперь в двух словах скажу вам, как пользоваться оберегом. Включите оберег, можете что-то делать, неважно. Он будет чистить вас и вашего мужчину. Карта медведь – это тотемное животное, которое будет привлекать его, делать его сильнее в вашей жизни, да, единственного, сильного. Вот такая тотемная земная энергия очень важна. И даже когда вы его увидите в следующий раз, вы даже почувствуете на нем вот это, такой дух медвежий, он проявится, этот дух. Тогда вы поймете, что сработала чистка, это сработала чистка. Я вас всех люблю, обнимаю. Перед тем, как буду начинать чистку, хочу сказать, всех обожаю вас. Огромное спасибо за комментарии, лайки, огромное спасибо за донаты, огромное спасибо всем девочкам, кто спонсоры, потому что благодаря вам я могу продолжать работать, и все средства идут на развитие моей работы для вас. Я вас очень люблю, и будем видеться скоро. Кстати, кому нужны уроки, вы знаете, где их найти. Уроки Полины Арман есть на моем сайте, а переход на сайт есть под каждым видео. Давайте переходим к ритуалу, девочки. На всякий случай, даже если у вас все хорошо, сделайте ритуал. Почиститься никогда не вредно. Переходим на ритуал. Все, кто вам когда-то пожелал плохого, все, кто помогли вам притянуть плохое, все эти люди уйдут. Все, кто вам посылает негатив, на самом деле получит его назад и получится обратка. Это делает Вселенная автоматически. И ваш мозг, он начнет выдавать вам счастливую картинку будущего. И каждая ваша клеточка будет стремиться к счастью, как голограмма, потому что тело наше – это голограмма, то есть в малом видно большое. Точно так, как когда-то сказал Гермес 10 тысяч лет назад, что сверху, то и снизу. Закон эзотерики, два закона самых главных, что наверху, то и внизу. То есть закон Божий работает и сверху, и снизу, во Вселенной, и в большой Вселенной, и в маленькой. Большая Вселенная – это весь мир, все галактики, а маленькая Вселенная – это вы. А может даже наоборот, давайте сейчас скажем. Большой мир – это вы, а маленький мир – это все Вселенные. Подумайте с этой стороны. Подумайте, можно увидеть здесь себя как большой совершенный мир,
как голограмма. И если вы когда-то пережили неудачу, все это уйдет. Не смотрите на мир с позиции неудачника. Смотрите на мир с позиции победителя. И если у вас в мозгу есть картинка под названием «жизнь», которая отрицательная, которая перекрученная такая, да, которая искаженная тем, что вам навязано, такая черно-белая картинка, нужно сейчас перейти в позицию ярких красок жизни, возможностей, разноцветной картинки будущего. И обязательно такое будущее счастливое будет. В жизни главное созвучие. В вашем космосе главное созвучие, чтобы все было созвучно, чтобы все было гармонично, чтобы вы звучали как симфония, чтобы успех был и в делах, и в финансах, и в отношениях, и в личной жизни. Везде был достаток, удовольствие, сытость и уверенность в завтрашнем дне. Человек может получить неврозы, то есть такие нервные состояния, когда мыслекрутка идет и нельзя успокоить нервы, зажат мозг, потому что у него такое прошлое. То есть этот мозг обусловлен теми событиями, которые были у вас в прошлых жизнях, в детстве, в юности. А сейчас убирается весь этот негатив, уходит навсегда. Человек – это целый мир, вы – целый мир. И сейчас ваш целый мир начинает звучать как прекрасная симфония, гармоничная симфония. Вы можете поменять свой мир, только вы можете это сделать при помощи Священного Писания, здесь при помощи моих слов, при помощи этих свеч, которые выжигают негатив из вас. И если вы доверитесь, вы обязательно найдете свой ресурс. И этот ресурс позволит вам найти счастье в жизни. Сейчас я плавно перехожу к тому, что я буду отчитывать вас, да. Это отчитка, это церковная практика. В церкви происходит самая сильная магия, и мы все можем знать, научиться магии можно в церкви лучше всего, потому что это работает, это проверено тысячелетием. Поэтому сейчас будет очистка. Я буду читать из Священного Писания для вас, отчитывать вас, то есть убирать весь негатив, порчу, проклятие. Любых лярв, сущностей мы будем убирать навсегда. Любые колодцы, подключки, подселенцы, все будут уходить навсегда. Лярвы, любые джинны, любые колдуны будут наказаны и убираться из вашего пространства при помощи этого Священного Писания. И сказала Юдифь: играйте славу Творцу на всех музыкальных инструментах. Стройно и гармонично воспевайте новую песню. Вознесите славу Творцу за избавление от негатива, потому что Творец защищает от негатива и наказывает тех, кто портит жизнь другим. Творец делает гармонию вокруг и убирает любой негатив. Он сильный. И сказала Юдифь: Творец помог мне быть сильной, избавил меня от негатива, сделал меня сильной, как титаны. И я, дочь твоя, и я, сын твой, теперь могу все. Потому что Творец возвысил меня из бедствий, снял любую порчу, снял любую одежду горечи, страдания, снял с меня любую одежду проклятия, снял с меня любую одежду негатива. А я сейчас призываю вас говорить: снял с меня. Я призываю высшие силы и благодарю за чистку меня и всех тех, кто меня слышит от негатива при помощи Священного Писания, песни Юдифи. Снял одежды вдовства, снял одежды, которые делают жизнь темной, убрал навсегда одежды проклятия и помазал лицо мое прекрасными ароматами и надел на меня одежды благочестивые и надел на меня одежды прекрасные, надел на меня прекрасные дорогие украшения, украсил волосы мои головными уборами,
надел на меня одежду новую, льняную, прекрасную, и надел сандали на меня восхитительной красоты. И красота моя пленила всю вселенную. А также есть меч, меч защиты между мной и всеми, кто желает зла. Это меч Архангела Михаила. И тогда смиренно я сказала: благодарю, Творец, благодарю за очищение от негатива, благодарю за жизнь, благодарю за счастье, благодарю за благополучие, благодарю за денежный поток, благодарю за успех в профессии, в реализации себя, благодарю за прекрасные отношения с партнером. И я воспеваю Господу славу, Творцу песню новую пою. Великий Ты Творец, и славен Ты, и сила Твоя дивная, и сила Твоя непобедимая. И все, кто приходит к Тебе, получает освобождение от негатива. Все, кто приходит к Тебе, получает освящение. И все, кто приходит к Тебе, совершенны в своем проявлении. И Ты, Господь, послал Духа Своего и устранил любые препятствия между мной и счастьем. И я могу теперь противостоять любым силам зла, потому что со мной Творец. И горы с водами могут подвинуться, поскольку сила Твоя, она непрекословна. И камни, как воск, могут растаять, и любые препятствия могут уйти, потому что Ты благомилостив, Ты Творец благомилостив. Ты избавляешь от негатива и открываешь дорогу на счастье. Мои жертвоприношения – это благодарение. Мое жертвоприношение – это благодарение. Мое жертвоприношение – это благодарение. И горе тем, кто восстал против Тебя, горе тем, кто желает другим плохого, горе тем, кто посылает негатив, горе тем, кто обращается к колдунам, и колдуны будут наказаны, и пошлет огонь и червей на их тела, и они будут чувствовать боль и плакать вечно. А я благодарю Творца Высшей Силы за исцеление меня и всех тех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, сглаза, порчи или родового проклятия. А также благодарю Творца за меня и за всех, кто меня слышит, что открыта дорога нам на любовь, на финансы, на благополучие, на счастливую жизнь. Да будет так во веки вечные и во все времена. Аминь, аминь, аминь.